Говорят, под Новый год, что ни пожелается, все всегда произойдет, все всегда сбывается. Эх, скоро Новый год, а мы сидим тут с тобой без елки, без шариков на елке, без подарков. А на площади сейчас праздник. Там елка до самого неба, и горка высоченная-превысоченная. А сколько там ребят? А мне пойти не с кем. Бабушка, ну родная, милая, пойдем к елке. Золотая ты моя внучечка, ну куда ж я на таких каблуках, да такому льду? Ну никак, вот никак. Бабушка, тогда расскажи про жар-птицу. Сказку? Да. Хорошо, слушай, присаживайся рядом, я тебе расскажу сказку. В некотором царстве, в некотором государстве. Скучно мне, скучно. Новый год на носу. А царю скучно. Свита! Чем сегодня царя падчивать будете? Царь-батюшка, может, откушать изволите? Борща со сметанкой наварного или утятинки? Мне эти ваши борщи с утятинками. Вот уже где, вот. На прошлой неделе трон пришлось новый заказывать, а то негоже. Царь и в трон влезть не может. Царь, а может тебе, жениться? Жениться? Мгм. Жениться-то можно. У меня же старая жена есть. Ладно. Кого женить будем? Так у нас женатые все, царь, и замужем. Как так? Всех казню? Вспомнила, царь-батюшка, у нас же Иван не женат. Точно, не женат. Не женат. Кастинг невест. Ну что, Иван, понравилась какая? Красавицы хороши, прошу их всех наградить, но жениться хочу на одной единственной. Иван, ты, конечно, мне сын, но дурак. 20 лет я тебя растил, кормил, а тебе для отца жениться жалко. Посмотри, какие красавицы. Я жду единственную. А ты еще кто? Кто пустил? Здравствуй, царь-батюшка, здравствуй, царевич Иван. Я принес царевичу подарок. Перо дивное, золотистое. На что мне твое перо, старик? А че это перо? Перо это жар птицы. Где птицу найдешь, там и суженую сыщешь. Эй, старик, а как мне жар птицу ту найти? Батюшка, а что мне делать-то теперь? Не печалься, сынок. У нас же зеркало волшебное есть. В прошлом году князь английский подарил. Здравствуйте, вас приветствует поисковая система «Зеркал Google». Пожалуйста, выразите ваш запрос. Вот перо, оно жар птицы. Где искать такую птицу? Искомая комбинация слов нигде не встречается. Попробуйте воспользоваться ключевыми словами. Тьфу ты, глупая система. Жар птица и ее места обитания. Жар птица, она же Василиса Прекрасная, обитает в своем доме. Где же ее дом? Положение ее дома не отмечено на Google картах. По моей информации, где находится Василиса Прекрасная, знает только ее тетушка Баба Яга. Ну что ж, царевич, видно, тебе идти к Бабе Яге. Наш Иван-царевич начал в дорогу собираться. Собрался, получил отцовский наказ до Нового года возвратиться и отправился в путь-дорогу. Шел долго ли, коротко, нам то неизвестно. Но наконец очутился он у избушки на курьих ножках.
Так, как там было-то? Избушка, избушка, направо, налево, кругом. Ой, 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 а кого это я сейчас проглочу, а кого-то в печь посажу? Это ты, Иван, царский сын? я. Че это там у вас, небось, царских-то и есть нельзя, да? Нельзя, Игорь. Ты мне скажи лучше, где Василиса находится. А что мне с этого будет? Ну, не знаю. Хочешь, я тебе пенсию повышу? Ой, да зачем же ж нам? Мы этим своим довольные. Нормально нам. Ну, хочешь, я тебя за границу отправлю? На Канары. Канары, Канары, была я везде уже. А что ты хочешь, старая? Ой, ну что хочу? Хочу гости пригласить, там, к себе Лешего, Водянова. Так приглашай. Так они же это, танцев просят, песен, едят много. Так накрывай на стол. Будут тебе и танцы, и песни, и пляски. Во, держи плазму нового поколения. Будешь на ней голубой огонек смотреть. Какая хорошая штука. Ага. Показывай. А, ля, какие люди появились. Ну, Ладно, Иван, вот тебе клубок волшебный. Он тебя до дома Василисы доведет. В добрый путь. Какая штука. Ля, как весело. Танцевать будем. Заверни. Поговорим. Мадам, вы такая шикарная женщина. мадемуазель, вы покорили мое сердце. Ой, ж бросьте, вы меня смущаете. Синий-синий, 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 синий-синий лег на провода, в небе темно-синем синяя звезда. Только в небе темно-синее. Синий поезд мчится в дымке голубой, не за синей птицей еду за тобою, как за синей птицей. Ищу я лишь ее, мечту мою, и лишь она одна мне нужна. Ты, ветер, знаешь все, ты скажешь мне, она, где она? Синий-синий, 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 синий-синий. Облака качнутся, поплывут назад, только окунутся в синие глаза. Лишь твои глаза мне окунутся. Лишь твои глаза мне окунутся. Ищу я лишь ее, мечту мою, и лишь она одна мне нужна. Ты, ветер, знаешь все, ты скажешь мне, она, где она? Синий-синий, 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 синий-синий. Синий-синий лег на провода, в небе темно-синим синяя звезда. Только в небе темно-синее. Только в небе темно-синее. Только в небе темно-синее. Синий-синий, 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 синий-синий.
Идет Иван за клубком, видит, на жердочке сидит жар-птица. Ты красавица-девица, ты ведь вовсе не жар-птица. Обратись в Василису. Что тебе надо, перец? Если ты пришел катить на меня бочку, чтобы я у тебя пшено склевала и, там еще что-то там, то не на ту напал. Иди отсюда, да побыстрей. А то в лягушку превращусь. Ты царь Василиса Прекрасная? Ну а кто же еще? Не кикимора же болотная. Ну а ты, парнишка, и в женихи годишься. Да я за этим и пришел. Что ж, я согласна. Мне нужно подумать немножко. Да что тут думать, пойдем уж к батюшке царю. Ивану ничего не остается делать, как трусцой бежать за Василисой. Сколько там до Нового года осталось? 2 часа, царь-батюшка. Успеет Иван? Успеет. Что ж ему не успеть-то, когда сам Дед Мороз к нему на свадьбу жалует? Ой, а на Василисушку, да как охота посмотреть. Такая, наверное, красавица. Правда, худющая, наверное, не по летам. Это у них сейчас модно худющими-то быть, но это мы ее быстренько утятинки, да со сметанкой борщок. Никакой утятинки. Мне невестка нужна, а не хрюша в брюшах. Ба, царь, смотри, Иван собственной персоной пожаловал. Наверное, слишком ему приглянулась. Ивашечка, ты привез девица красная, Василиса Прекрасная. Полегче, папаша. Что такое получается? Нас обманули, кинули? Какая же Василиса Прекрасная? Это Василиса ужасная. Нет, отец, никакой ошибки нет. Знакомься с моей невестой. За новым бежать времени нет. О, к нам Дед Мороз пожаловал. И не один, а с Фифой. Снова вьюга и морозы, снова снежная метель. Только разве вам замерзнуть, коль такая канитель? В городах больших и селах на елках огоньки горят. В каждом зале, в каждом доме елка радует ребят. Что за праздник? А народ? Он зовется Новый год. Не тройка, звеня по венцами, неслась из далекой земли. Впервые спортивные сани меня в этот зал привезли. А чтобы увидеться с вами, я занялся спортом, друзья. Не пью, не курю, не гуляю, и это полезно, поверьте. И вам от себя пожелаю, смелее шагайте вперед. Я верю, всех ожидаю счастливый и сказочный год. Новый год на носу. Пора, дедушка, елку зажигать яркими огнями. Какая елка? Вы посмотрите, что у меня за невеста в новогодний час. А что? А что с ней не так? Вижу я на сей девице чары, окутана она колдовством Бабы-Яги. С пути сбилась. Нужно Бабу-Ягу сюда. Это я мигом. 1, 2, 3. Баба-Яга, приходи! Ой, что происходит? Ой, вы кто такие? Бабулечка Ягулечка, я тебя обратно верну. Только, пожалуйста, скажи к нам, Василису, как расколдовать? Как? Вы мне такое мероприятие сорвали. Я не знаю, как расколдовывать. Наверное, надо злое заклинание в доброе переделать. Ну так, переделай. Так а я не умею. Что, опять все самой? Все самой. Ой, ну ладно, попробую. Иди сюда, принцесса, расколдовывать тебя. Сниму с тебя я чары зла, чтоб снова стала ты мила. Пусть зло заснет вечным сном, а мир подружится с тобой.
мановению руки Ивана я женю, по мановению руки я елку разожгу. Сундучок, сундучок, позолоченный бочок, расписная крышка, медная задвижка. Раз, два, три, четыре, пять, нужно елку зажигать. Разожгись огнями яркими, зеленая красавица, ты людям радость подари, и все, кто вместе с нами, раз, два, три. Бабушка, смотри, это же Василиса, и Иван, и царь, и елка. Держись с ней. Ничего удивительного, внучек. Под Новый год сейчас случается. Гуляй, веселись, народ, это Новый год, это Новый год. Снег за окном идет, это Новый год, это Новый год. Радость рекой течет, это Новый год, это Новый год. Если душа поет, это Новый год, Это Новый год. Сказочный наряд с наступлением января. Счастье принесет Новый год. Лист календаря с наступлением января. Пусть ко всем придет Новый год. Стрелок веселый ход, это Новый год, это Новый год. Если на окнах лед, это Новый год, это Новый год. К нам Дед Мороз идет, это Новый год, это Новый год. станем у хоровод, это Новый год, Это Новый год. Все мы ждем не зря наступление января. Пусть ко всем придет Новый год. Ангелы парят с наступлением января. Счастье принесет Новый год. Это Новый год. Это Новый год. Пусть будет мир на всей земле, счастье в каждой семье. В дом не пускай беду в новом году, любви огонь разжечь, светлых новых встреч, веселье, радость, смех для всех. Все мы ждем не зря наступление января. Пусть ко всем придет Новый год. Счастье принесет Новый год.